Добрый день, любители самоделок, любители ютуба. Я первую часть выкладывал камина, начало работы. Сейчас выкладываю буду вторую часть. Вот такой вот у меня камин получился замечательный. Вот такой вот очаг прикупили. Если покупать готовые, то они начинаются с предела стоимости от 15 тысяч и выше. Но у меня на этот камин, грубо говоря, где-то ушло 3000 на этот портал. Вот под низ нарублю поленьев, сложим аккуратненько бревнышки и все, и будем любоваться. Все. Спасибо за просмотр.